день, дорогие друзья! Представляем вашему вниманию печь-камин от производителя Metabel Reign. Пристенная, высокая печь в современном европейском дизайне. Оборудована высокой стеклянной призматической дверкой с тремя высокими стеклами. Высота стекла 50 сантиметров. Изготовлена сама печь из стали, но топка полностью защищена. Нижняя часть шамотным кирпичом, боковые стенки и верх выложены вермикулитовыми плитами. Что касается регулировок, это у нас подача воздуха на горение на колосе и система чистого стекла. Подключение дымохода у нее универсальное, 150 диаметр, можно сверху, можно сзади. Там просто переставляется заглушка и патрубок, просто меняются местами. Вот, дрова можно использовать больших размеров, то есть если горизонтально, то где-то сантиметров 40, то есть так и так. Если вверх, то больше, то 50, даже 60 сантиметров. Мощность печи 10 киловатт, идеально подходит для помещений площадью 50-100 квадратных метров. Приходите к нам в салон Котлов-Бай по адресу город Минск, улица Алибегова, 12Б. Индивидуально подберем прибор отопительный. Также окажем содействие в подборе системы дымоудаления и доставке вашего отопительного прибора до объекта. Будем рады видеть вас в нашем салоне Котлов-Бай. До скорых встреч!